твой шанс, твоя судьба, твой шанс, и ты звезда. На нашей сцене наша дорогая Ленуша. Здравствуйте, добрый вечер еще раз! Очень рада всех сегодня приветствовать. ТВ «Шанс», 65-я пиар-вечеринка, закрытие сезона у нас сегодня. Я всех очень рада поздравить. Я не только ведущая, я еще и поэтесса. Поэтому я прочитаю для вас стихи и поздравлю вас с Днем России. Люблю тебя, моя Россия, за ясный свет твоих очей, за ум, за подвиги святые и голос звонкий, как ручей. Люблю твои луга и нивы, прозрачный звон твоих равнин, к воде склонившиеся ивы, верхам пылающих рябин. Люблю тебя с твоей тайгою, с воспетом трижды камышом, с великой Волгою рекою, с могучим быстрым Иртышом. Люблю, глубоко понимаю, степи задумчивую грусть. Люблю все то, что называют одним широким словом Русь. Люблю тебя, моя Россия, за твой характер боевой, за испытания грозовые, за величавый облик твой. Спасибо большое. И еще одно стихотворение. Берегите Россию, нет России другой. Берегите ее тишину и покой. Это небо и солнце, этот хлеб на столе. Берегите Россию, без нее нам не жить. Берегите ее, чтобы вечно ей быть нашей правдой и силой, всею нашей судьбой. Берегите Россию, нет России другой. Спасибо. Ну что же, и конечно же по традиции, какая у нас самая знаменитая песня в России, которую поют абсолютно все? Императрица Катюша! Правильно, Александр, Катюша. И я хочу исполнить ее для вас. Подпевают все. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выкатила на берег Ленуша, на высокий берег, на крутой. Выкатила на берег Ленуша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Ленуша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Ленуша сбережет. Опа! От души, вы прекрасная публика, прекрасные артисты, замечательные гости. Всех поздравляю в преддверии с праздником Днем России. И, конечно же, замечательного вам лета, творческого и прекрасного. Спасибо. Ну, а мы продолжаем наш вечер. Прекрасная песня. Скромность – верный путь неизвестности, да? Давайте еще раз поаплодируем Ленуше за ее исполнение.